Добро пожаловать, друзья, к истории, полной интриг, предательства и неожиданных связей, которые навсегда изменили чью-то жизнь. Приятного просмотра. Лакированный стол из красного дерева казался бесконечным океаном между Эшли Хейс и мужчиной, которому она безрассудно отдала свое сердце. Ричард Паркер стоял за ним, в углу своего офиса на верхнем этаже штаб-квартиры Parker Agricultural Industries, перестроенного викторианского особняка, возвышавшегося над всей главной улицей. Его костюм, сшитый на заказ, был безупречен, ткань графитового цвета стоила дороже, чем месячная зарплата Эшли. Но лицо, когда-то теплое и ласковое, теперь стало почти неузнаваемым. «Ты и правда думала, что я брошу жену ради какой-то секретарши?» Его голос был полон презрения, когда он смотрел на положительный тест на беременность в ее дрожащих руках. «Насколько же ты наивна? Ты правда верила во все эти красивые слова?» Эшли казалось, будто земля уходит из-под ног. Еще вчера, в этом самом офисе, он обнимал ее, шептал нежности, говорил о будущем, о доме, который они купят после развода, о семье, которую построят вместе. А теперь в его стальных глазах не было ни капли тепла. «Но ты говорил», ее голос дрожал, она изо всех сил старалась говорить спокойно, зная, что за стеклянными стенами офиса на них уже кто-то смотрит. «Ты говорил, что твой брак закончился. Что ждешь только подходящего момента, чтобы сказать Маргарет, что вы не спите в одной постели уже больше года. Что остались вместе только ради внешнего вида, пожалуйста», перебил он ее резким жестом. Его обручальное кольцо сверкнуло в свете ламп. «Я просто был вежлив с привлекательной сотрудницей. Если ты решила вообразить себе больше, это твои проблемы». Он поправил итальянский шелковый галстук, ее рождественский подарок, купленный на 3 месяца накоплений. «И вообще, кто сказал, что этот ребенок мой? Девушка вроде тебя. Ну, скажем так, до меня доходили слухи о твоих, в нерабочих, делах. Через стекло Эшли видела, как коллеги уже не пытались скрыть свое любопытство. Сандра из бухгалтерии даже не делала вид, что работает, рот у нее был приоткрыт от удивления. Джим из отдела маркетинга яростно печатал что-то на телефоне, скорее всего, через несколько минут об этом узнает весь офис. Даже Линда, ее лучшая подруга, отвела взгляд, когда их глаза встретились. «Я ни с кем больше не была», прошептала она срывающимся голосом. «Ты был моим первым. Все, что я делала ради тебя». Рука Эшли инстинктивно коснулась живота. Она вспомнила то счастье, которое испытала всего несколько часов назад, когда на тесте появилась вторая полоска. «А вот что я знаю», голос Ричарда стал холодным, как лезвие. «Ты уволена. Я не потерплю в своей компании человека, который пытается на меня давить». Он нажал на кнопку на телефоне. Тот самый телефон, с которого он звонил ей по ночам и просил вернуться в офис. «Секьюрити тебя проводят. И, Эшли, даже не думай устраивать сцену. Никто тебе не поверит. Я обеспечиваю работой половину города». Только город помнил, как у двери появились двое охранников, Майк и Карл. Те самые, кто раньше всегда держал для нее парковочное место в дождливые дни и приносил кофе в холодные утра, теперь даже не поднимали на нее глаз, молча ожидая, чтобы сопроводить ее к выходу. «Освободите рабочее место в течение часа», добавил Ричард, уже отворачиваясь к экрану своего компьютера. «И оставьте служебный телефон и ноутбук. Не можем же мы позволить вам унести конфиденциальную информацию, верно?» Слухи разлетелись по их маленькому городку в Коннектикуте, как лесной пожар, безжалостно сжигая репутацию Эшли. Ричард Паркер, местный любимец публики, тот самый, кто превратил убыточную ферму отца в процветающую агробизнес-империю, якобы стал жертвой коварной секретарши. По крайней мере, так рассказывали историю в кафе на Мейн-стрит, в церковных скамейках Первой Баптистской церкви и между рядами «Фрэш» маркета, супермаркета, на котором и была построена семейная удача Паркеров, в дни, последовавшие за ее унизительным увольнением. Эшли чувствовала на себе взгляды повсюду. Женщины прижимали к себе сумочки, когда она проходила мимо, будто беременность была заразной. Бывшие подруги переходили улицу, чтобы не встречаться с ней взглядом, шепча друг другу что-то на ухо. Даже старик мистер Дженкинс, который раньше всегда добавлял ей лишние овощи на фермерском рынке, теперь избегал ее взгляда. С каждым днем слухи становились все абсурднее. В аптеке, куда она зашла за витаминами для беременных, две женщины обсуждали ее якобы бурные вечеринки с дальнобойщиками. В прачечной кто-то помадой написал «разлучница» на ее любимой блузке.
В местной группе на Facebook появлялись прозрачные намеки на аморальный упадок. И молодых женщин, которые не знают своего места. Как конфликт с Дороти Уинтерс случился через 3 недели после увольнения. Эшли возилась с пакетами у входа в Pine Grove Apartments. Единственный доступный по цене жилой комплекс в городе, когда голос Дороти разрезал вечерний воздух, словно плетка: «Тебе должно быть стыдно». Лицо пожилой женщины перекосилось от праведного гнева, идеально уложенные седые кудри дрожали от возмущения. «Пытаешься очернить честного человека своими выдумками?» «Миссис Уинтерс, пожалуйста». Эшли крепче прижала к себе пакеты, одной рукой инстинктивно прикрывая живот. Она знала Дороти давно. Даже помогала ей носить продукты, когда в доме не работал лифт. «Не смей называть меня миссис Уинтерс, девчонка». Голос женщины стал еще резче. «Все мы знаем про твои вечеринки. Ты думала, никто не слышал музыку? Никто не видел, как туда-сюда ходят мужчины?» Она указала на Эшли костлявым пальцем. «А теперь ты хочешь свалить свою ошибку на Ричарда Паркера? Он сделал для этого города больше, чем ты когда-либо поймешь». Голос Дороти становился все громче, чтобы все вокруг услышали. Он открыл продуктовый банк, построил новое крыло библиотеки, удерживал цены в своих магазинах даже в тяжелые времена. Этот человек — святой. А ты, она выплюнула это слово, как яд, ты хочешь разрушить его брак своими лживыми обвинениями. Пакеты Эшли выскользнули из рук, ее дрожащие руки сжимали сумку, апельсины катились по парковке, как слезы, которым она не позволила упасть. Присев на колени, чтобы собрать их, Эшли услышала шепот, увидела телефоны, направленные на нее, ее унижение записывали. Завтра все это окажется в соцсетях, станет еще одной главой ее публичного позора. В ту ночь, в своей крошечной комнате общежития Pine Grove Apartments, она собирала всю свою жизнь в 2 чемодана. Эта комната, едва ли больше тюремной камеры, никогда не была настоящим домом, но теперь даже ее скромный уют казался роскошью, которую она не могла себе позволить. Руки дрожали, пока она складывала несколько вещей для беременных, купленных всего неделю назад, тогда, когда она еще верила в обещания Ричарда и в их общее будущее. Сирота, воспитанная бабушкой, Эшли не имела никого, к кому могла бы обратиться. Ни одной опоры, ни одного плеча, чтобы поплакать. Бабушка Виктория была ее оплотом, единственной настоящей семьей. Рак забрал ее 3 года назад, в памяти вдруг всплыл образ ее бабушкиного домика из красного кирпича в Сидер-Гроув, крошечной деревушке в 3 часах пути. Дом, наверное, давно покрылся пылью, стены осыпаются, но он был ее единственное, что у нее осталось. Эшли остановилась у маленького стола, взяла в руки фотографию бабушки. Виктория смотрела на нее с улыбкой, аккуратный пучок седых волос. Глаза, полные доброты и мудрости. «Что бы ты подумала обо мне сейчас, бабушка?» прошептала она, аккуратно заворачивая рамку в свитер. «Беременная. Одна. Убегаю от слухов и стыда». Внезапный взрыв смеха в коридоре заставил ее вздрогнуть. Сквозь тонкие стены она слышала голоса соседей. «Ты видела видео с парковки?» «Что за спектакль?» Говорят, жена Ричарда Паркера в шоке. 20 лет брака, и какая-то девчонка все разрушает. Ну, ты же знаешь, что говорят о секретаршах в наши дни. Снова смех. Щеки Эшли запылали от стыда. Она поспешно застегнула чемодан. До рассвета оставались часы, но она не могла ждать. Ночной автобус в Сидер-Гроув отходил в 3 часа, идеальное время, чтобы исчезнуть, не привлекая внимания. Ожидая на станции, сжавшись на жестком пластиковом сиденье под мерцающим светом, она заметила объявление: «Требуется уборщица». Гибкий график. Опыт не требуется. Бумага была старая, номер едва читаем, но для нее это был шанс. Не слишком много, но достаточно, чтобы продержаться до декрета. На станции почти никого не было, пара сонных пассажиров и бездомный, спящий в углу. Эшли смотрела, как небо за окном начинает розоветь от первых лучей рассвета. Рука легла на живот. «Теперь мы с тобой одни, малыш», — прошептала она. «Но у нас все получится. Мы должны». Когда она села в автобус, телефон снова загорелся, очередной пост в соцсетях. На этот раз от жены Ричарда, Маргарет. «Девушки, которая пыталась разрушить мою семью, стыдись. Правда всегда выходит наружу». Эшли выключила телефон и уставилась в окно, наблюдая, как город, в котором она потеряла все, остается позади. Надежда найти здесь дом исчезла во тьме, оставшейся позади.
Древний автобус заскрипел тормозами у единственной заправки в Сидер-Гроув, словно возмущаясь остановке. Эшли сошла на потрескавшийся асфальт, полуденное солнце палило плечи. Поселок казался меньше, чем она помнила, всего несколько зданий, сгрудившихся вдоль пыльной главной улицы. Вдали возвышался шпиль церкви. Единственное, что нарушало ровную линию горизонта. Дом ее бабушки стоял на краю города, кирпичный, когда-то гордость улицы Сидерлейн. Теперь краска облупилась, сад зарос сорняками, а белый штакетник, который с любовью чинил ее дед, поблек и посерел от времени. Сердце Эшли сжалось, когда она заметила разбитый висячий замок на входной двери. «Наверное, вандалы», — прошептала она, волоча чемоданы по заросшей тропинке. Подростки искали, где выпить, но рука дрожала, когда она толкнула дверь. В нос ударил затхлый запах, и вместе с ним нахлынули воспоминания о лучших днях. Внутри все было, как прежде, только покрыто толстым слоем пыли. Кресло-качалка бабушки все еще стояло у окна, выцветшее, но целое. Древняя кухонная плита, у которой они вместе пекли печенье, молчаливо стерегла пустую комнату. На стене по-прежнему висел календарь, замерший на том месяце, когда бабушка ушла из жизни. Эшли провела день, очищая дом. Распахнула окна, впуская свежий воздух, сметала годы пыли. В каждой комнате жили воспоминания: кухня, где она училась готовить, гостиная, где бабушка показывала ей, как вязать, маленькая спальня наверху, где она мечтала сбежать в большой город. Ирония — вернуться сюда теперь. Беременной и униженной, к сумеркам она привела одну комнату в относительный порядок. Старый диван жалобно заскрипел, когда она села, усталая, но довольная собой. И в этот момент она услышала мягкий стук внизу, за которым последовал звук, будто кто-то плакал. «Эй!» Позвала она, голос дрожал. Это доносилось из подвала. Его построил ее прадед, для хранения заготовок и овощей. Последние годы он пустовал. Наверное, крысы. Попыталась убедить себя Эшли. Но плач повторился, на этот раз отчетливо человеческий. Руки дрожали, когда она открыла тяжелую дверь в подвал, направив свет фонарика на телефоне вниз по лестнице. Тени плясали на стенах. Ступени скрипели под ее шагами, когда она медленно спускалась в темноту. Плач прекратился, сменившись затаившейся тишиной. «Кто-нибудь здесь?» Окликнула она, ведя светом по подвалу. На полках пылились старые банки, содержимое давно испортилось. У стены валялись садовые инструменты. И вдруг, в дальнем углу, она заметила крошечную фигурку, сжавшуюся за коробками. «Пожалуйста, не обижайте меня», — всхлипнул тоненький голосок. «Я хочу к папе». Сердце Эшли застыло, когда луч фонарика осветил маленькое лицо девочка, не старше 5 лет, ее лицо было в слезах. И она щурилась от света, поднимая маленькую руку, чтобы заслониться. Боже!» Выдохнула Эшли, поспешно опуская фонарик. «Милая, что ты здесь делаешь? Ты не поранилась?» — девочка всхлипнула. Ее светлые косички были спутанные и запыленные. Мамочка сказала подождать здесь. Сказала, что вернется. Но было так темно, и мне страшно. Материнский инстинкт, уже усиленный беременностью, мгновенно взял верх. Эшли осторожно присела на корточки, двигаясь медленно и ласково. «Я Эшли. А как тебя зовут, солнышко?» «София», — прошептала девочка. «Мамочка сказала, что папа не должен меня здесь найти. Но я хочу к папе. Он пожарный, он всегда меня находит, когда мы играем в прятки». Ужасное осознание накрыло Эшли. Это была не просто история о том, как ребенок случайно забрел в заброшенный дом. Эту девочку здесь спрятали. Преднамеренно. И внезапно собственные проблемы Эшли показались ей ничтожными. На фоне того ужаса, который пережил этот ребенок. «Ты голодна, София?» Тихо спросила Эшли, замечая грязную одежду девочки и дрожащие руки. «У меня есть немного печенья наверху. Хочешь подняться, где тепло, и рассказать мне о своем папе?» Укутанная в старое одеяло, которое Эшли нашла наверху, София сидела и ела печенье. Постепенно, между укусами, ее история становилась яснее. Ее отец, Кристофер, действительно был пожарным в городе Милбрук. А мама, Оливия, оставила Софию в подвале вчера утром, пообещав вернуться с завтраком. Но завтрак так и не пришел. «Папа и мама больше не живут вместе», — объясняла София, макая печенье в стакан молока. «У мамы теперь есть друг, Хантер. Он злой. Он ударил меня ремнем, когда я съела его конфету. За этим простым признанием скрывалась трагедия. Куда глубже. Брак Кристофера и Оливии начинался, как у многих,
с надеждой и любовью. Ее привлекли его надежность, хорошая работа и уютный дом, доставшийся от родителей. Для Кристофера она казалась воплощением мечты, красивая, яркая, влюбленная. Но мечта начала рушиться. Сразу после рождения Софии. Оливия не проявляла ни малейшего интереса к материнству, оставив заботу о ребенке Кристоферу и его матери. Он говорил себе, что это послеродовая депрессия. Брал дополнительные смены на станции, чтобы оплачивать терапию, на которую она так и не пошла, а потом появился Хантер, новый тренер. В спортзале Оливии. Высокий, мускулистый, с головокружительными обещаниями о гламурной жизни в большом городе. Он покорил Оливию мгновенно. Кристофер узнал об измене самым болезненным способом, вернувшись с работы пораньше и найдя их вместе в своей постели. Развод был тяжелым, но Кристофер получил опеку, суд признал Оливию нестабильной и нерадивой матерью. Казалось бы, история закончилась. Но на самом деле все только начиналось. «Мама сказала, что мы едем в путешествие», продолжала София дрожащим голосом. «Но я не хотела. Я хочу к папе». Он, наверное, так Ашли была охвачена тревогой, это было не просто спор о правах опеки. Это было похищение. Где-то в Мелбруке отец отчаянно разыскивал свою дочь, в то время как ее мать оставила девочку в подвале, возможно, планируя позже вернуться. И увезти ее через всю страну. Ашли не колебалась. Пока София спала на диване, измотанная после всего пережитого, она нашла телефонный справочник и отыскала номер пожарной части Мелбрука. Руки дрожали, когда она набирала номер. Пожарная служба Мелбрука. «Кому я могу перевести звонок? Мне нужно поговорить с пожарным по имени Кристофер. Простите, я не знаю его фамилию. Это касается его дочери, Софии. На том конце линии повисла тяжелая тишина. Пожалуйста, оставайтесь на линии». Через несколько мгновений раздался глубокий голос, изможденный тревогой и усталостью. «Это Кристофер Мэтьюс. Вы знаете, где моя дочь, она в безопасности», быстро заверила его Ашли. «Она со мной в Сидер-Гроув, на Аук-стрит, 12 часов 42 минуты. Ваша жена, она оставила ее в подвале дома моей бабушки. Не уходите никуда», голос Кристофера дрогнул от эмоций. «Я иду. И, пожалуйста, никого не впускайте. Ее мать. Она может вернуться. Следующий час стал для Ашли самым длинным в жизни. Она сидела у окна, наблюдая за улицей, пока София тихо спала. Каждый проезжающий автомобиль заставлял сердце биться быстрее. Это Кристофер едет за дочерью или Оливия возвращается за ней. Наконец, перед домом остановился полицейский автомобиль, за ним — пикап. Кристофер буквально выскочил из машины, высокий мужчина, чуть за 30. В форме пожарного, лицо измучено тревогой. За ним шли двое полицейских с мрачными лицами. Воссоединение растрогало Ашли до слез. София проснулась от голоса отца и с радостным криком бросилась ему на шею. Кристофер крепко обнял дочь, его широкие плечи дрожали от сдерживаемых рыданий. «Спасибо», — прошептал он, глядя на Ашли через голову Софии. «Спасибо, что уберегли ее». Полиция взяла показания, сфотографировала подвал, сделала записи. Они объяснили, что Оливии будут предъявлены обвинения в похищении и создании угрозы жизни ребенка, как только ее найдут. Кристофер молчал, не отпуская дочь ни на секунду. Перед уходом он повернулся к Ашли. «Вы беременны?» — спросил он, заметив, как она держит руки на животе. «Вы здесь одна». Последующие недели принесли перемены, которых никто не ожидал. Кристофер стал часто навещать Ашли, помогая ремонтировать старый дом ее бабушки. Сначала он говорил, что делает это из благодарности за спасение Софии, но оба знали, между ними начинает зарождаться нечто большее. «Крыша требует ремонта», — говорил он, появляясь в выходные с инструментами. «Не могу допустить, чтобы ты жила под протекающей крышей. Особенно, когда малыш появится. Сад весь зарос. София любит свежие овощи. Надо бы что-то посадить. София расцветала под их общим вниманием. Она помогала Ашли печь печенье на старой кухне, весело болтая о школе и подружках. Травма, пережитая в подвале, постепенно уходила тепло, их растущей привязанности становилось все очевиднее. Иногда она засыпала на диване, пока Кристофер чинил что-нибудь в доме, и Эшли ловила его взгляд, направленный на них обоих. В нем было столько мягкости, что у нее замирало сердце. «Я никогда не думал, что снова смогу кому-то довериться», признался Кристофер однажды вечером, когда они сидели на отремонтированных качелях на веранде. После Оливии. «Ну, ты понимаешь, «Я понимаю», — ответила Эшли, вспоминая Ричарда. «Иногда те,
кому мы больше всего доверяем, причиняют нам самую глубокую боль. Полиция задержала Оливию на автовокзале в 2 штатах отсюда, когда она пыталась сбежать с тренером по фитнесу. Улики, найденные в подвале, в сочетании со свидетельскими показаниями Софии, привели к серьезным обвинениям. Хантер, как выяснилось, уже нашел другую женщину, оставив Оливию отвечать за все самое. Тем временем беременность Эшли протекала спокойно. Кристофер сопровождал ее на приемы к врачу, поддерживал во время утреннего недомогания и ни разу не осудил ее за прошлое, которое привело ее в Сидер-Гроув. Однажды за завтраком София назвала ее мамой, и ни один из взрослых не стал это исправлять. «Переезжай к нам», — предложил Кристофер. Закончив обустраивать детскую, которую он настоял на том, чтобы сделать в доме Эшли. «Или мы переедем сюда. Софии здесь очень нравится. И, если честно, мне тоже. Их свадьба была скромной, в саду, который они восстановили вместе». София, сияя от гордости в своем платье, разбрасывала лепестки цветов по дорожке из восстановленного кирпича. Через 2 месяца Эшли родила здорового мальчика. Когда она смотрела, как Кристофер укачивает их сына, а София с любопытством наблюдает за младенцем, Эшли поняла, иногда самые трудные моменты жизни приводят к самым большим благословениям. Неожиданный поворот случился, когда София, практикуясь в чтении, нашла статью в газете. Агропредприятие Ричарда Паркера рухнуло под тяжестью обвинений в мошенничестве и уклонении от налогов. Его жена подала на развод, требуя половину всего имущества. Последнее, что о нем было слышно, он распродавал свои дорогие костюмы, чтобы оплатить юридические услуги. «Все в порядке?» — спросил Кристофер, заметив, как Эшли читает статью. Она оглядела свой отреставрированный дом, падчерицу, делающую уроки за кухонным столом, сына, спокойно спящего в объятиях отца, и с улыбкой ответила: «Знаешь, да. Все правда хорошо. Как будто в знак ее слов, над полями разразилась летняя гроза, приносящая живительную влагу их цветущему саду. Эшли вышла на веранду и глубоко вдохнула свежий, чистый воздух. Иногда, подумала она, чтобы найти дорогу домой, нужно пережить бурю.